Так, ребята, всем привет еще раз. Едем в оружейку. Возьмем патрончики. Сейчас будет Ярди. И поедем к Ярди в гости. Да, есть патроны. Скинчик я ничего не меняла, машину не меняла, так и осталось. И бунтари, и просто так. На бунтаре я так ходила. Бунтари вообще быстро прошли, я в шоке была. Да я нечаянно, что ты прям. А, это тоже, это честно, признаюсь, нечаянно. Я вообще хотела свернуть. Игрок Санек убил игрока Алиса. Мать, ты что, не видишь, что ли? Вот же инструмент. Все, thank you. Все, мы едем. Боже, не повторять таких трюков шикарных. О которых даже стыдно мне стало. Что такое? Да не орите, все равно живете. Почему я не могу попасть, блин? Я не я буду, ты что? Давай. Слабовато, потому что без разгона. Вообще можно поваляться так немножко. Нифига с пистолетом. Вы что, в меня стреляете, что ли? Ой, это, как всегда, дискотека. Как всегда, да, да. Кто кого? Вы что, бессмертные, что ли? Ладно, последнего я добью. Успокойся. Ты тоже. Чтобы обидно не было. Сейчас пойдем. Мне надо чуть подальше встать, потому что я сейчас, когда заспамлюсь, я буду около этих министров. Все, идем. Ой, так быстро. Интересно, кто-нибудь один. Без никого. По-моему, на ярде нельзя попасть, да, одному человеку? Министры. Ибо нечего стоять тут, когда мы едем. Кто-то там кого-то хочет прокатить на своей машине. Ура, я не первая. Некоторые хотят быть первые, а я не люблю быть первой. Но иногда приходится, потому что если никого нету, там реально уже будешь первой. Вон там министр стреляется. Тихо, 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 тихо. Эй, тихо, тихо, так. Так, мою машинку... Нет, мою машинку убьют сейчас. Опа. О, взрослый есть. Ты офигел, что ли? Успокойся. А, моя машина еще живая. Ладно, побахнем, поможем. Давай сюда встанем. Так, успокойтесь. Главное, чтобы они не матерились, извините. А где моя машина? А, какой-то парень учит играть, видимо. Что ли, новичок, видимо, попался, не знаю. Учит его, как надо убивать. Ярди. Молодец. Инструктор. О, точно. Или, как говорят, учитель. Сенсей. О, кто там такой шустрый вперед меня летит? Пацан, ты чё?
Я знаю. Это они, по-моему, эти двое. Ученик и учитель. Он его учит. Так что ты зигзагами? Я ж думаю, почему эта машина не брала? Она тоже, кажется, с заходами своими. Да елки-палки. Все, останавливайся, хватит. Да куда вы все? Вот так вот. Вон машина едет. Она зависает. Я говорю, вообще после обновления она очень сильно лагает игра. Моя машинка. Я любила тебя. Ах ты, ёперный балет. Лежать. Да, пацан, подождите. А где замминистра? Ты чё мне в стену стреляешь? Думаешь, кто-то ответит, что ли? Ну ты даешь. Ладно. Ну нафига ты взорвался-то? Хорошо, нас не взорвал, блин. Может, там кто-то ходит. Красиво ночью. Но мне не нравится ночью, когда, например, пиратский клад или там яхта. Там ничего не видно. Я сегодня, например, хотела этот пройти пиратский клад. Главное задание взяла, меня выкинула. Захожу в игру, а я, блин, около этих пиратов, блин. Как они меня не грохнули, я вообще в шоке была. Я совсем недалеко от них была там. 20 метров, что ли. И пришлось свою лодочку вызывать и уплывать. Потому что задание-то провалено, меня выкинуло. И все. Пиратский клад я не делала. Вот эти боты, да, я их прибью. Вот почему я их убиваю постоянно. Потому что они вечно лезут куда не надо. Все. Помираем добровольно. И чешем на последнюю точку. Мать ты чё, я хотела подпрыгнуть, но никак не стрелять. Мне это нужно... Давай. Ну стреляй, вот я говорю, я не понимаю, блин. Я не понимаю, почему так быстро не берется. О, здрасте. Мы ждали вас. Пацан упал. От моей бутылочки пацан улетел. Ну ты... Сколько я? 13 убила. Хопа. И они здесь. О, господи, пацан. Чего? Угу. И что делать? Просто давить его, что ли? А что толку? А что толку его просто давить? Это он показывает лайфхак как. Не.
Мы по старинке. Ну, снимай, снимай, господи. Да. Все, убили, прибили, забили. У меня тоже такой есть монстр трак. Эй, честно, я нечаянно, если что. Ну все, мы прошли, все нормально.